Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Президент Туркменистана подвел итоги работы силовых структур за 8 месяцев. В Пушкинском театре Ашхабада состоится премьера спектакля. В Туркменистане стартовал сев озимой пшеницы и другие новости. Президент Туркменистана, верховный главнокомандующий вооруженными силами страны генерал армии Сердар Бердымухамедов провел очередное заседание Государственного совета безопасности, на котором были подведены итоги работы военных и правоохранительных органов за январь-август текущего года. В ходе заседания обсуждались вопросы обеспечения безопасности и мира в стране, укрепления материально-технической базы силовых структур и дальнейшего совершенствования их деятельности. Министр обороны Бегенч Гундагдыев первым выступил с докладом, в котором отметил выполнение поручений главы государства по укреплению обороноспособности страны. Он также сообщил о создании надлежащих условий для службы и быта военнослужащих, а также о подготовке к военному параду в честь 33-й годовщины независимости Туркменистана. 4 сентября в вилаятах Туркменистана начался сев озимой пшеницы. В Ахалском, Балканском, Дашогузском, Лебабском и Марийском вилаятах страны земледельцы приступили к важной сельскохозяйственной кампании, направленной на обеспечение продовольственного изобилия. По традиции старейшины вознесли молитву о щедром урожае и бросили первые пшеничные семена в землю, передав эстафету механизаторам. Земледельцы страны ответственно подготовили площади для сева, заготовив семена высокоурожайных сортов пшеницы. Сегодня в Государственном русском драматическом театре имени Пушкина в Ашхабаде состоится премьера спектакля «Ящерица» по одноименной пьесе Володина. Это спектакль, в котором на фоне противостояния двух первобытных племен отражаются вневременные человеческие конфликты. Борьба между родственными узами и любовью и долгом, проблема одиночества и неприкаянности, вопрос о понимании измены. В основу спектакля положено то, как человек пытается решить все эти конфликты. В научно-клиническом центре охраны здоровья матери и ребенка в Ашхабаде и в Центре охраны здоровья матери и ребенка в Дашогузе появились две новые кислородные станции, успешно установленные ЮНИСЕФ в сотрудничестве с Министерством здравоохранения и медицинской промышленности Туркменистана. Поддержка, предоставленная ЮНИСЕФ, включила закупку и установку станций, а также техническую помощь для обеспечения полной работоспособности станций и их интеграции в национальную систему здравоохранения. Павильон города Аркадак представлен на международной выставке умных городов World Smart City Expo 2024, открытие которой состоялось 3 сентября в городе Гаян, Республики Корея. Делегация Туркменистана приняла участие в церемонии открытия выставки. Павильон умного города Аркадак знакомит посетителей с его возможностями и особенностями. World Smart City Expo в целом состоит из 116 павильонов. В выставке приняли участие провинции Республики Корея, представители на уровне министров, заместители министров и губернаторов провинций из более 60 стран мира, отмечает источник. Анкара планирует масштабное расширение сотрудничества с Ашхабадом, нацеливаясь на амбициозные проекты в энергетической сфере и почти двукратное увеличение товарооборота. Об этом заявил посол Турции в Туркменистане Ахмед Демирок в интервью агентству «Анадолу». Турецкая сторона видит в Туркменистане ключевого партнера не только в двусторонних отношениях, но и в контексте развития транспортных коридоров и укрепления связей в тюркском мире. Демирок отметил исторически сложившиеся тесные связи между Турцией и Туркменистаном, напомнив о роли Турции как первой страны, признавшей независимость Туркменистана и открывшей посольство в Ашхабаде. По его словам, отношения между государствами, базирующиеся на общей истории, языке, религии и культуре, продолжают укрепляться, основываясь на принципах взаимного уважения и сотрудничества. Ученые из Дрексельского университета и других американских научных учреждений обнаружили связь между употреблением рыбы беременными женщинами и снижением риска развития расстройств аутистического спектра у их детей. Результаты исследования, опубликованные в American Journal of Clinical Nutrition, показывают, что включение рыбы в рацион будущих матерей может уменьшить вероятность аутизма у ребенка примерно на 20%. Интересно, что даже нерегулярное употребление рыбы во время беременности оказалось связано с пониженным риском развития аутизма у ребенка. Улицы индийского города Вадодара в штате Гуджарат после сильных дождей и разлива реки Вишвамитри заполонили крокодилы. Эти древние рептилии были замечены не только на дорогах, но и на крышах домов, представляя серьезную угрозу для местных жителей. Хотя появление крокодилов в городе во время сезона муссонов не является чем-то необычным для жителей прибрежных районов, в этом году ситуация стала критической из-за продолжительных осадков.
4 юных боксера из Туркменистана достигли четвертьфинальной стадии на первенстве Азии по боксу среди юниоров, школьников и школьниц, проходящем в Аляйне. Турнир собрал 462 спортсмена из 26 стран, соревнующихся в 13 весовых категориях среди юниоров и 15 весовых категориях среди школьников и школьниц. Туркменскую команду представляют 10 боксеров под руководством тренеров Сапардурды Багыева и Мурата Пазыева. В четвертьфинал пробились Бегенчик Акамурадов, Абдурахман Реджепов и Сапаргельдин Урьягдыев. В дни проведения первенства в Аляйне также состоялся чрезвычайный конгресс Азиатской конфедерации бокса, в котором принял участие генеральный секретарь Федерации бокса Туркменистана Дурдымамед Кульджаев. На конгрессе обсуждался вопрос перехода ICBC под эгиду World Boxing, однако большинство делегатов проголосовали за сохранение членства в Международной ассоциации бокса IBA. Нападающий футбольного клуба Алтын-Асы Равшангельды Халмамедов удостоен звания лучшего игрока чемпионата Туркменистана по итогам августа. Халмамедов полностью заслужил это звание, отличившись 5 раз в 4 матчах, проведенных его командой в прошлом месяце. В 19-м туре высшей лиги он забил 2 мяча в ворота Мерва, а также оформил дубль в первом четвертьфинальном матче Кубка Туркменистана против той же команды. Свой 5-й гол в августе Равшангельды забил в ворота Аркадага в 20-м туре высшей лиги. Таким образом, половину из своих 8 голов в текущем сезоне он забил после летнего перерыва, войдя в топ-5 самых результативных футболистов сезона. Объявление лучшего футболиста месяца является одной из новых инициатив Федерации футбола Туркменистана. Эта традиция будет продолжена по итогам каждого месяца. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.